Слава Богу, не пострадал, конечно. Ну, у нас есть такие вот чудовища. А он тут был, да? Да, они да. все время были здесь, где выходил весь угар, вот этот вот. Естественно, что если сейчас еще раз побить, вот, все черное, оно все выходило здесь, хорошо, оно здесь окна не было только сетка. И салвоник всегда хорошо сосует. Бедный кончик. Не один. А как зовут их? Это Гоша. Гоша и Маргоша. А это Маргоша. Это мальчик-девочка? Да, да а вот и Маргоша. Okay. Которая вчера только не делала кладку. No. Естественно, что света нет и кладка стоит холодная. Получается, ну вот мы, он меня разбудил, мы побежали все вот туда вот в ванну. И вот нас послушаем, мы как бы Ладно, уже привел откуда. откуда. мы слышали, вынесли в Венеции первые дно. И потом, когда мы уже хотим вниз спуститься, мы спускаемся, но все потому что я начали задыхаться. Угар сильный, мы начали задыхаться. Я говорю, Костя, надо бежать вниз, потому что оно как бы тут не сильно. А да, потом еще один удар, и, да. мы опять в ванной, и, и Все горит, получается, там все, все горит, везде уйдет у нас. Мы хотели, конечно, котов забрать, но мы не смогли их забрать найти, потому что все уже было в дыму. Они попрятались, да. и мы не понимали, где они. Вышли. Мы пока сбежали вниз, вот это вот, да, и потом спасатели уже вынесли нам котов. Ну, очень долгое время мы не могли выйти вообще в объект. Да, не могли выйти отсюда. То есть мы когда собирались... Даже на первом этаже? на первом этаже. Взрыв, мы не могли... Взрыв, взрыв за взрывом, и поэтому... Мы не могли выйти, дойти до, до потому что взрыв, ну, они, ну, слышны, как этот гул, и прямо вот как будто бы, что у нее с дома. Только собираемся выйти, слышим звук, мы все в угол забиваемся, опять взрыв, дрожь, вот это вот опять же вроде минута паузы, там тишины, вроде собираемся выйти, убежать, это опять звук, гул, э, стрельба, опять взрыв и опять же мы все в угол, так, ну, потому что не понимаю, все дрожь. С первого этажа идет дрожь, с э, подъезда идет дрожь, то есть, ну, как бы оно как волной это все идет, поэтому было очень страшно. И не могли выбраться просто-напросто. Когда не услышали хотя бы минуты две-три, вот так вот где-то прошло тишины, и тогда мы уже побежали в убежище. А напротив соседка погибла, это в ее квартиру он прям прилетел? Да? А он прилетел в соседнюю квартиру, да, то есть там, там две квартиры было. Да, прилетел как раз в центр квартиры а получалось с двух квартир вот, получилась как бы одна, и вот этой волной все засыпало эту бабушку. Бабушка, ну, когда мы выбегали, она еще была жива, мы пытались помочь. А, внук Питала пытался память. помочь, тоже ходили с это, ну, опять потом взрыв за взрывом, если все спросили с чтобы что спасти девочку с ребенком, то есть, ну, с этой квартиры, чтобы в первую очередь. И потом уже, ну, когда уже спасатели уже подняли сюда, то есть бабушка уже ну, не то от угара, не то сердечный приступ. То есть, ну, как бы все нормально, мы были свидетелями э, на опознании, и, то есть, ну, как бы все нормально, но, ну, скорее всего, или приступ был сердечный, или от угара. Туда, туда. Или от угара, скорее всего, вздохнулось. Хорошо, я же сказала, я его света на том, что я барварская зараз смещать квартиры. Надо черного цвета, штопарь, топ цвет. Это здесь. Потому что вначале сходилось у меня топор за резиновый домашний ступень.

я не часто выхожу, но сегодня, вернее, вчера ночью, сразу после первого услышания жужжания шахеда, я решила выйти. И это спасло половиной потому что доля секунды я застряла в дверях, не могла застегнуть халат. И только я зашла за вот эту дверь, закрыла, и произошел вот этот вот взрыв. И я просто, как была сумма, сумка у меня всегда в руках, я убежала, потому что запах да, дыма. Люди свесного в крови. Мне повезло.